Эх, наконец-то мы на курорт уезжаем. Да, от вас никогда не отдохнуть. Мам, давай потише, у нас вообще-то Китти спит. Хорошо, хорошо, как скажешь. Поехали. Мам, мы сейчас опоздаем. Время 2:30. 30 минут третьего. Да, мам, спасибо. Ой, второго. Мам, вообще-то сейчас 1:30 ночи, я знаю. А у нас самолеты в 2 часа ночи. Сейчас паркуемся. Угу. Хорошо, мам, как скажешь. Бим-бим-бим-бим. Так, я сейчас достаю билеты. Так. Угу. Чего-то они не достаются. Сейчас достану, подожди. Вот мои билеты. Ага. Ваши билеты правильные. Приходите сегодня сюда. Надеюсь, потом на посадочную. Ну, поняли, вы самолет летает. Хорошо, хорошо, поняли. Так. Китти, ты у нас что в пижаме-то, а? Ну, мам, твой билет, вот это первый, справа вон тот, это чей 3-е место? Мой, мам. Угу, хорошо. Ай, сейчас присажусь. Ой, пришли вы. И вот это вот все банки, которые я вас буду кормить. Спасибо. И держись при себе билет. Да хорошо, мам. Так. Чей билет первый? Слева первый ряд. Первое место слева. Так, первый ряд. Мой. Нет, мой. Ну да, точно. Нет, мой. О, Сяма. А вы что мой забираете, а? Мне тут хорошо, вообще-то я тут самая первая сижу. Ой. Ты сиденье давай там не сдвигай. Да хорошо. А мне, да подождите. Чей первый, второй этот ряд, 3-е место слева. А, второй ряд, мое, мам. Сейчас. Так. Да блин, сиденья какие-то неудобные. Ты давай там их не раздвигай. Хорошо, мама, как скажешь. Ох. Так. Чье у нас третий ряд, 2-е место слева? Мой, мам. Иди переоденься, сейчас, по-быстренькому. Все, мам, переоделась. Давай садись тогда. Угу. Я, может, спать буду. Ну, переоденешься, мам. Что мамкаешь, а? Ничего. Первый ряд, 2-е место справа. Мое, мам. Хо, Китти Мэй, Милк. Я с тобой сижу. Молодец. Тебе повезло. Так, дальше. Чей 2-й ряд, 3-е место справа? Никто не помнит? Это мой. О, дай мне билет, Дженни. Давай. Ох, я в окошечко посмотрю как раз. Да, блин, какие тут неудобные сиденья. Ты давай там не груби, там дети около тебя сидеть будут. Хорошо. Чей 3-й ряд, 2-е место справа? Это мое, наверное. 3-й ряд. Да, это мое. Вот, я... Ой. Так. И, наверное, это мое. 3-й ряд, 3-е место слева. Да, мое. Я как раз около тебя, дочь, сижу. Молодец, мама, тебе повезло. Фух. No.
Ой, я забыла свой чемодан. Дети, давайте догоняйте. Сейчас, мам, догоняем. Да, мам, сейчас догоню тебя. Фух, пошлите. Вот мой, да, вот это мой билетик. Я буду сидеть тут. А вы давайте, вот это мой. Привет, привет. А мой где? Мой вот этот. О, господи, какой-то дядька тут. А мой, наверное, вот этот. Третий ряд, первое место справа. Да, мой, точно. Ладно, дальше сейчас придут. Ой, ня-ня-ня-ня-ня-ня. У меня третий ряд, первое место справа. Это вот тут. Пи-пи-пи-пи. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Здравствуйте. Здравствуйте. Все едут на тот же курс. Так. И мое вот это место, я помню, я его, потому что здесь всегда летаю, и он очень хороший. На-на-на. Сестра, давай, догоняй скорей. Фух, бегу. Мой, наверное, вот этот, пожалуй. Вообще уже дело. Мой, не знаю, как хочешь. Мой, наверное, этот, значит. Фух. Вот это. Вот тут. Блин, сейчас нам на ухо будут кричать. Уважаемые пассажиры, просим пристегнуть ремни безопасности. У вас будет проходить кондуктор и раздавать вам разную еду. Если что, обращайтесь. Приятного вам прилета. Полета. О, господи, тетя еще какая-то. О, господи, мам, я боюсь, пристегни ремень безопасности. Хорошо, а то сейчас назад улетишь. Фух. Ну, поехали. Нас трясет. Фух, мы взлетели. Угу. Мам, что у тебя все пищит? У меня пищит? Да. Не знаю ничего. Мам, дай, пожалуйста, мне. Ну, там планшет. Сейчас дам, подожди. Фух. Вот тебе планшет. Спасибо. Нам остается только лететь. На-на-на-на-на-на-на. Ты можешь потише? Нет, не могу, мам. Так. У кого тут какие-то животные, а? Ага. Мам, я слышу. Покажите мне свое багажное отделение. Какое багажное? Ну, чемодан. Так. Ага. Угу. У вас никого нету. Странно. Девочка, может, у тебя в планшете чего-то играет? Нет, вот, я в том играю. Так. Да блин, что ж это такое? Ох. Издается оттуда. Ага, это щенок. Кто притащил с собой щенка? А? Я не поняла, это что за щенок такой? Я сейчас его высажу. Я ничего не знаю, я ничего не слышу. Вы принесли щенка? Нет, кто это такой? Это Барсик, да, я его не приносил. Кто? Никто. Ну ладно. Я его высушу потом. Ты, Барсик, посиди пока вот тут. Кошачий какой-то. Кому покушать? Мне. Сейчас, подожди, я тебе дам тарелочку. Хорошо, мам. Ай, блин. Стукнулась. Сейчас я вам все наложу. Угу. Как она открывается-то? Опа. Ай, цепись так. Чуть-чуть этого. И чуть-чуть вот этого. Вот ваше угощение. Спасибо. Че ноутбук все положил? Просто хочу и ложу. Ох, люди эти, дети.
Так, относим. А ты что, Барсик, делаешь? Вы все покушали? Да, я больше не хочу. Хорошо, как скажете. Так. Скоро приземление. Пристегните ремни безопасности. Угу. Хорошо, мы и так пристегнуты ими. Так быстро. Ну, прошло всего лишь 3 часа. Всего лишь-то, блин, называется. Да. А ты всего лишь-то проиграла в планшете. Мам, у меня зарядка садится на планшете. Скоро еще раз забибикает. Ну, бибикает, пускай. Ой. А вы знаете, женщина, пожалуйста, замолчите, вы мне мешаете. Чем я вам мешаю? Ничем. Вообще уж какая-то глупая женщина. Посадка. Приземлились. Пожалуйста, уберите все и выходите. Все, дочка, мы прилетели. Фух. Я с тобой еще не познакомилась. Меня зовут Бантик, а меня Китя. Давай дружить. Давай. Сейчас я все уберу. Так, багаж как-то надо открыть. Тупой багаж не открывается. Так. Давай мне свой планшет. Сейчас подам. Я тебе билет подаю. Ага, спасибо. Так. И билет давай мне. Угу. Билеты все свои давайте мне. На, мать. Ты что меня матерью называешь? Я мать твоя. Ой, больно надо. Как хочу, так и называю тебя. Сейчас, блин, разбежалась. Дай мне билет. Да блин, ты что накалякал на нем? Ой, останешься на курорте. И останусь. И останется. Давай мне свой билет. Да блин, ты что, я сам могу. Так, ты, Лео. Дженни, я твой брат, вообще-то я уже тоже большой. Угу. Всего лишь 20 лет. Как моим детям. Так. Давай твой тоже заберу. Так. Ну все. Так. Надо все убрать. Так. А если вы хотите продолжение, то ставьте лайки. Всем пока. Пока.